Привет всем! Мы наконец-то появляемся, так сказать, на нашем канале. Нас уже давно не было. Вот. Мы решили вот в одни из выходных, сейчас вот лето у нас же, вот мы сейчас выбрали, Сергей нашел какой-то дом с привидениями, якобы с привидениями. Ну, короче, здесь снимался первый хоррор в Беларуси, Массакра, по-моему, так называется. Вот. И сейчас мы поедем, посмотрим. Вернее, мы уже приехали, мы уже на территории ходим. Давайте посмотрим. Пошли. На самом деле, мне кажется, здесь привидений нету. Там что-то, наверное, Сергей перепутал. Или кто-то перепутал, или это на основании этого фильма, который снимался, фильм ужасов. Чуть ли не говорят, что это было снято Лукашенко, там якобы снимался. Я сама этот фильм не видела, но это, конечно, интересно. Вот. Он там что-то набрал низкие оценки критиков, потом там какие-то клипы снимались. Короче, в это время усадьбу самое большее забросили. Потому что до этого там еще были военные в 60-е годы, военный штаб. А до военных здесь немцы были. В то время, во время Второй мировой, получается, деревню всю спалили. И этот замок только остался. И там были немцы. Да. Но сам он пришел в упадок, когда киношники и клипы эти все снимали. Вот тогда он и пришел в упадок. Сейчас купили замок. Даже это, подожди, это не замок. Это дворец Святополк Четвертинских. Вот. Сейчас этот дворец купили москвичи. Они хотят его отреставрировать. И потом сделать здесь музей, если разрешат. Но почему-то, когда вот приезжала с Европы наследница Четвертинских и предлагала 70% белорусам европейских денежных средств и 30% своих заложить, чтобы отреставрировать и сделать какое-то белорусское представительство, наши отказались. Гордость, да. Ай-яй-яй. Ну, что поделаешь. Поэтому он у нас пока и не отреставрированный. Вот мы, кстати, к нему и подходим. Вот это вот, походу, это привидение, которое обещали. Что это замок с привидением? Смотри, Аренька, ангелочек с трубочкой. С дудкой. Ой, смотрите. Что? Ой, колокольчики. А почему папа? Не знаю, кто-то повесил. А вот смотрите, здесь написано. Там конюшня. То есть там лошади вот были. Вон, Да, там конюшня. ну, туда потом подойдем. Каретная. Вот там, где мы были, там каретная. Шли мимо каретной. Там, наверное, каретная. А это, видишь, дорога. Сюда на каретах ехали. Вот так вот. Подъезжали А сюда. А там флигель должен быть еще. Не, слушай, а прикольный такой. Интересно. Смотри, какой Аренька. Прикольно. Кстати, построен он в стиле необарокко. А кто архитектор был? Запомнишь? Архитектор был... Какая трещина большая. Ой, боже. Даже балки подставили, видишь, чтобы не рухнула стена. Угу. Архитектором был... Боже, как его же звали? Не знаю, он мне чем-то напоминает такой немецкий какой-то. Короче, в то время был популярный архитектор, петербурженец с итальянскими корнями или что-то такое. Забыла его фамилию. И он еще Косовский замок приложил свою руку к Косовскому. Поэтому они чем-то даже похожи. У Косовского тоже интересные такие Такой фасады. немецкий какой-то дух, да? А смотри, здесь собачка, походу. Да. Тут же раньше, ты говорила уже, что тут был немецкий госпиталь. Мама. Деревню Желудок Не сожгли. госпиталь, а было вообще немецкий штаб. Немецкий штаб был? Да. Найти бы эти фотки довоенные. А, Было бы прикольно. нет. Смотри какой. Нет такого, ничего такого. Да? Это у меня там. Красиво, фасад вообще красивый. Да. Если тут еще так, знаешь, травичку. И вот, вон будка собаки. Это дверь. И вон будка собаки. Мама. Может, туда можно заходить? Да, сейчас подождите. Тут. Можно заходить? Давай сфоткаем тебя, Аришка, на фоне. Фасад мне Хочешь? нравится. Я хочу. Как и в Косове. В каком Косове? Кстати, следующий замок будет про Косово. Какой? Ты же там не была в Косове. Ну, будет? Я хочу там побывать. Аришка, сфоткаем тебя? Сказали один секрет. Эта дверь закрыта. Давайте проверим, она закрыта или нет. Там было написано, что
Внешний осмотр замка 4 рубля. Короче, подорожали чуть. А в интернете было написано 2 рубля. Да, наверное, просто подорожало. Ну, плюс хотят, наверное, собирать денежек чуть. Ну вот, не суть. Сейчас мы бойся, посмотрим, открыта или закрыта дверь. И там написано внешний осмотр. Внутри, короче, нельзя якобы. Наверное, в целях безопасности. Ну вот, тут были туристы. И они рассказали один секрет. Сзади есть дверь, такая же. И там можно подкрутить и зайти. Мы тайно сейчас зайдем туда. А здесь должно быть закрыто. Этим дверям 100 лет, кстати. Они оригинальные. Да, более 100 лет. Смотри, что Ага, написано там, не знаю. пакет. Ну, не надо. О, блин. Эти ласточки, гнездо. Там они не закрыты, они чисто на замок. Да. Там можно просмотреть щелку. Скажи. Там есть щелка. Что то Там лестника. Сказали, привидения сегодня нет. Пойдемте У посмотрим. нее выходной сегодня. Сейчас мы пролезем. Пошлите, пока не потемнело. Да, Потому что туда точно привидение придет. в темноте я не полезу. А где он с той стороны? Да. С заднего двора? Странно. Реально флигель. Если это сам дворец, значит это флигель. Аж флигель. А кто был? Охранники? Ой, если бы я еще точно помнила кто, подскажите в комментариях, что такое Папа. флигель. А почему здесь уже Собачки гулять может где-то. Ну, конечно. Баранковые хвосты. Выпусти собачек, Ой, и будет как тут там. Собаки. Они их выпускают, наверное, когда вечер. Ну, 5 часов закрывается ж тут все. Вот, и закрывают, и выпускают собак. Ну, какой вход такой, да? Слушай, надо будет в интернете поискать довоенные фотографии, там, где немцы фоткались. Интересно. Я случайный. Если приехали, я его убью. Ну, Ручки вверх поднимай. Просто. Везде. Здесь какая-то дырка. А там потрахаешь. Давай. Я посмотрю, мама. Там потрахаешь. ничего нету, просто. Да? Ничего нету, просто квадрат, пустые стены. А что они все в 2014 году купили и до сих пор еще не приступили к реставрации? Походу, как купили, так и закинули. Ну, какой прикольный. Такая атмосфера своя есть. Интересно. Такой. Интересно. Это вот эта вот дверь? Да. Вам не страшно? Да кому страшно? Да чего ты боишься? Ну, не, я сам не пойду, нет. Да не- Я быстро Здравствуйте. пойду. Ты тут не останешься, пошли. Да не бойся, ты же с нами, Аришка. У тебя, Внутрь закрыто. у тебя мечи в руках. Закрыто. Все закрыто уже. Там надо что подкрутить. Открывайте, не пойду. Я Снимай. не буду я. Подкрутим чуть-чуть. Закрыто? Бандиты. Бандит закрыли. Бандиты закрыли? Ой, Пока тихо. Пошли. Не закрывай ничего. Видишь, сколько здесь птичек? Здесь сколько птиц? А кто сказал, что здесь 3 этажа?
лестница оригинальная, которая была в то время. А такие классные окна, вообще супер. Здесь елку поставить на Новый год, вообще классно. Смотри, какой камин. Смотри, его звезда тоже. Ну, это тоже советские времена, военные когда были. А вот это все обосрали киношники. Вот это черное все, это по спецэффектам должно быть в этом кино. Ну, короче, обосрали все это. И еще хуже ухудшили. Что ты мне портишь? Ну, ласточек здесь тьма просто. Смотри, дрова. Для кого дрова? Они, походу, сейчас там. Ну, такое окно. Вообще. Вот эта часть разваливается. Да. Интересное, да? Окно. Что? Пошли сюда. Сейчас посмотрим, что у нас здесь. Тут пусто. Тут, наверное, какая-то спальня была. Чайная. Пошли дальше. Смотри, какие потолки. Это у нас 2 метра, да? Тут метров, блин, А здесь не 5. знаю, сколько. Метров 5, наверное, 4. Как, смотри, какой коридор какой прикольный, да? А представьте, а там в конце коридора какой-нибудь фриц стоит, немец. Да, туалет. В советское время здесь был туалет. Ну, блин, слушай, пол гуляет там, да? Пол гуляет. Здесь тоже. Не, ну какие-то доски здесь лежат. То есть якобы какая-то реставрация намечается. Смотри, это паркет такой. Это паркет дерева шестиугольниками. Здесь уже паркет. Ой, доски уже в плачевном состоянии. Главное, чтобы нас в окно не видел сторож. Там было написано голубой, там написано Рома. Да. Почему Рома? Вот, блинка. Мы оттуда пришли. Пойдемте дальше посмотрим, а потом на второй этаж подойдем. Там много дверей. Да. Вот видишь, какой трубы-то. Где что? Это школа. Это какие-то комнаты. Для охраны. Да. Что? А вот это, я в интернете читала, что вот этот помост, это якобы сцена была, тоже когда советские 60-е, там были военные, они здесь отплясывали. Да. Якобы сцена для их танцев была. Батареи или что это тут было? Да. Правильно. Что? Вообще-то привидение боится. А где что написано? Не знаю. Там что здесь написано? Плохие слова. Ай, это плохие дяди. Пошли дальше. Тоже какая-то это. Какая прикольная лестница. Красиво.
там туристы. Мы тоже приехали посмотреть. Палево, палево. Короче, мы не сходили еще на второй этаж. Ну, сейчас мы, наверное, туристов этих на это подобьем и пойдем с вами тоже. Мама, а что там наверху? А вот еще мы не посмотрели, что там Мама, наверху. там турист, да? Там турист. Турист? Да. А что? Туристы были за другой дверькой, Какой? которая была закрыта с той стороны. А ты его боялся? А что они там делают? Арина похожа на бабушку Лилю. А, все, менты. Все. Все, Арина сразу. Все, услышала. Все, больше никуда не идем. Давайте стоять здесь. А почему там? Короче, Аринка боится пойти. Я пойду один. Посмотрю, что там наверху, на этой лестнице прикольной. Говна столько, блин. Целый ласточкин дом. Это каретная, да, судя по нам. Это каретная? Да. И что, здесь кареты были? Ну, там Ремонт написано, карет? да, каретная. Там конюшня, здесь каретная. Там Селендин был сбоку здания. Ну и сам дворец. Четвертинки. Ну вообще, когда этот фильм делался в какие-то там года, когда все разграбили, ну и испоганили, уже на тот момент она была в таком... В плачевном состоянии. Да. Если бы дали тогда возможность этой родственнице этих четвертинских что-то сделать, и сами добавили бы деньги, уже бы этот как бы усадебный комплекс, это дворец, пользовался большим бы спросом. Ну, они русским И тогда бы продавать. не 4 рубля было бы гораздо больше, и было бы красивее. Тут тоже русские купили и не делают. Ну, потом опять на аукционе будет. Но там все очень даже симпатично. Сам вот этот. Хорошо, мы нас не выпустили. Не выпустили, сейчас выпустят, пошли. Нет. Е- Вот, видишь, дерево любви, только я не знаю, где. Это там, наверное, где этот белый ангел. Вот. А, там, в смысле это, да? Наверное? Колокольчики? Да. Ребенок, ты мне что-нибудь нарисуешь, я тебе подарю открытку бесплатно. Нарисуй ей, Аришка. Чего? Пойдем. Я тебе краски дам и бумажку дам.
Ну пойдем. Ну что хочешь, то нарисуешь. Хочешь бабочку, хочешь муху, хочешь листик какой-нибудь. Хочешь, Аришка, нарисовать что-нибудь? Нет? Она стесняется. А к реконструкции не хотят приступить? Ну, конечно, а зачем? Ой, я не знаю, ребята, чем тут кончится. Там же Потому вроде что бы собираются семья с уже- Москвы купила, да? Собираются эти, которые выкупили, ну, россияне, я понимаю. Ага. Ну, люди ездят везде, свой туристический комплекс мают в Латвии или в Эстонии где-то там. Но там даже при советах была культура совсем не наша. Так? Ну как меньшанину плентался в это все, я не понимаю. Кто собирают сейчас этих вот, мои должны приехать. Она была тут, но поехала забирать мужа с детьми, там отдыхают где-то. Маленькую девочку я нас с собой привезла, а там двое школьницы с папой отдыхают. Поехала забирать их. Вот собирают всех этих, которые у дурных белорусов купили вот этого. И говорит, будем решать, или кинем к тебе не матери все это, или что-то должно быть, если ты не даешь грошей, то во всяком случае не лезь и не мешай, так ведь? Ребята, Ну, да. 4 рубля разве деньги? Вот россияне, когда приезжают, они никогда даже сдачи брать не хотят. Ну, я, конечно, даю всем. И это вот в Нет, так прошлом если году- подреставрировали, тут можно было хорошие бы деньги тоже снимать. Конечно, за так для посещение, кого? да. Тем более она хочет первый этаж хотя бы сделать. Вот так у нас робится. Не государство живое. Ну, жалко, да, жалко. Марнует. Ну, если ты не помогаешь. Ребята, вот они приезжали, Лебедевы, это Гавриловы, 6 марта сюда, да? Ну, майские праздники, тут выходных было много, очень много россиян приезжало. Если я вот с 6 марта, ну-ка из 10 там возьмем, да, по 4 дня тому назад 1500 насобирала денег. Скажите, какие стройматериалы можно купить за эти деньги? Это насмешка. И вы же знаете прекрасно, что Аришка, не не даст кидай. государство ни копейки. Так хоть не лезь, не мешай. Так они мешают реставрации, получается? Что они не могут отреставрировать за эти? Палки вот 5 лет. подпереть. Кому? Это пристройка, там же окно это выходит. Я не знаю, мне уже надоело объяснять людям. И зачем подпирать это? Кому? Это просто пристройка в замке, ребята. Если бы мне не давали таких штрафов, я бы пустила. Люди хай посмотрели бы. Мне вот это помощник президента приехал, ложечник приехал наш. Это. Я говорю, хотите, пущу, посмотрите, что там аварийно. Когда мы все вылезали там, убрали, стало аварийным. Когда лазили вот такие не было аварийным. А у меня ворота лежат, вон там, те, которые висели тут. Я им сказала. Скажу, повесите на них, и будет свободный ход. Опять будет, как в лучших домах Парижа. Все будет как было, так и будет. А это в прошлом году, когда приехали эти МЧСники, тоже как-то был. Объясняю, что тут у меня ток подведен, замок обесточен. Обесточен замок. Даже если бы ток был, то там же стоят эти, отключи все. Я и тут на грозу отключаю все, это как не бахнуло тут. Понятно. А как хоть один головой повел. Я не могу, я их ненавижу. Клянусь Богом, я на пенсии, мне пофиг. А Я я живу где-то в этих вот В домах. интернете где-то читала, там потомок приезжала, как-то предлагала где-то да, часть за 3 денег. года они бы сделали. Но. И Голубь отказалась раздал. Беларусь, да. Не надо. Но. И еще это. И еще международная хуже станет ассоциация скоро. какая-то давала большие деньги. Ну, мне кажется, сказал 80% государства, 20% сюда. Кто дурный даст, скажи. Ты залез у долги, як собака у блохи. Ну что, не так? И еще бере, и еще хвалится, что я не знаю, как в этом году, в прошлом году, ребята, вот такие ячмень был. Комбайн не мог взять, а у него все равно урожай выше, чем в прошлом году. Там что, 3
На одном стеблу 3 колоса растет. Ну кого ж ты дурного видишь? Я не вижу по своем огороде, что ни хрена тягают ее воду, руки подрывала. Да проще пойти в супермаркет то и купить готовое, чем душиться с этим. Я уже казала, но другим маком засею. А тут один и каже посадит. Значит, скажу, коноплей. Все равно пошел, купил, готово. А у тебя что, на таком колосе? Вот представьте, если такая солома, ячмень ну, так невысокий. И у тебя там что, 3 колоса на том стебле? Так что самое обидно, что одному дадут новый комбайн, а другие на старом пляжет. А этой получит машину, а этой во. Ну, где вы видели правду, а? Я не могу. У меня в этом году прокуратура не приезжала фотографировать. Я и уже их так оттянула. Слушайте, ну это вы нема. Это все были такие вот джунгли, это все Соня очистила, это вот, чтобы люди могли ходить. Никто про той гробаный замок не знал. И она меня так достала, и все фотографировала. Что ты фотографируешь? Ты в бутылке, уже в бутылках мох порос. Я начну вчора кинутые. Я уже и в этом году. Откуда они берутся, теперь у них душу знаю. Ну ладно. И снова сбирала, носила туда. А потом, знаете что, я не знаю, чем она меня задела. Я говорю, ну вы знаете, что публичный дом пока не открыла. Собираюсь. В этом году их не было. Вот и поглядите, вот тут в кустах, если не зеленые кусты, что творится тут? Куда смотрит сельсовет? А? Куда? И еще тут, клянусь Богом, в этом году меня не было, не фотографирую, я не знаю. Ребята, я на пенсии, я их волонтер, я получки не получаю. На собаку 30-40 рублей дадут. Но я же от собаки отбирать не буду, и он мне и так красавец мужчина. Ой, Господи, не могу. Просто, что я живу тут рядом. Ну, кому-то надо помогать. Послушайте, тыя двери у замок, что вы там шукаете? Повырывают, я уже не знаю, как замки менять. Честное слово, не знаю. Ну, пустить его туды, если он вырвется, мы его со щенка выгодовали, малюпасенька такой, и он знает, где я живу. И он, если сорвется от той цепи, он придет ни у подъезд, ни с подъезда никто не выйдет. Это 100% гарантия. Значит, им надо сидеть. И кажу тут вот, ну, в этой зеленой хате, что живут, скажу, Ваня, может буде она нанимать, ну, как сторожа все-таки были, кажу. Ну, собака ж никуда не пойдет. Он каже на меня, Владимировна, миленькая, я буду целую ночь гаукать, только собаку не выпускай. Это ходячий анекдот, ей-богу. А у вас там еще 2 будки. Так вот, одна забилась, сука, а другую украли беременную. Вот такой щенок $200 стоит. И остался Это один, да? чистокровный. А мы думали, на ночь, может, выпускаете там еще. Не, мы выгуливаем его. Куда? Ну, а куда? А если я пущу его теперь, то экскурсии ни у кого никакой не будет. Привидение там не ходит? Вот. Вы? Видишь, Аришка, привидение. Ладно, рисовать не хочешь, Ну. пошли так подарю тебе открытку. Иди сюда. Жулик малый. Подарок. Пойдем. Иди, зайди. Скажи спасибо. Ну скажи. Прицепить Ну, собаку прививки. Расскажу, что наркотики. скажи. Ничего ты стесняешься. Ну, жалко, да. Если Да, не дадут конечно, отреставрировать, это очень жалко. невозможно. Красивый такой Послушайте, фасад. если вы ничего не помогаете, ну, государство, и государство нифига тут не дало и не даст, так не мешайте, ну, зарабляю я те 4 рубли. И такое ощущение, слушайте, приехали методисты вчера какие-то. Такое ощущение, что я сижу тут как под костелом, собираю себе на буханку хлеба. Они складывались по рублю на 4 человека, что мне сюда забрать. Вот укладывается в нормальных мозгах это, по-моему, не. А? Не, я тоже думаю, что Да уж. по рублю сложились, а правда, лыгу
дали 5 рублей, потому что сказали методички такие, чтобы были. Говорю, ну это же стоит, и бумага денег стоит, печатная, это все денег стоит, так? Я говорю, открытку, рубль, говорю, приезжаете, говорю, никто жалеете, говорю, рубль на открытку дать. То сделали одолжение, 4 человека сложились по рублю, мне 4 рубля, что надо, одну открыточку купили. Позорище, правда? Ну как иначе назвать? Детка, не надо стенки трогать. Да. Вот так и живем. Ну да, очень жалко. Если он разрушится полностью, будет очень жалко. Ай, будем, кому жалко, вам? Мне? Жалко, да. Мне жалко. Зарово, подождите, найдут дырку этого. куда. Дай Бог, Старинный кинуть замок, концы. и вот получится, что разрушится полностью. Я не могу, я вот живу в этих двухэтажках. Я тут волонтер, а муж, каже, тягач, а в хаті нічого не робив. Ну, как-то так. Хоть бы получку получала. Я уже не претендую, я на пенсии. Я 36-39 лет отработала в медицине, 36 из них фельдшером скорой помощи. И я просто уже вот... Соня говорила на мне, не пускай, кто тебе заставляет пускать. Люди, ну приезжают же издалека, столько России много приезжает. Ну як я не пущу? А сами вот, которые купили, они приезжают часто? Та яны тут и теперь приехали, они целое лето будут. Она с таким пузом, такой жарой, в 3-м беременная была Соня. Сама за рулем и все туда-сюда, туда-сюда. Я не знаю, у нас бумага, наверное, стоит дороже, чем люди. В смысле, так бумажки оформляют уже 5-й год, да? Кошмар. То приезжала, вот теперь в марте они приезжали с мужем, то говорили, что уже внутри можно без проекта делать. Господи, что-то. эти проекты, они совсем голову задурят. Так этими я еще проектами. нема проекта до сих пор. Никакая Луценко или Луцевич какая-то хрен, я не знаю, 2 года ездила, еще ходила, тут деревья. Я говорю, Соня, я вижу, она только деревья считаю, ходит. А, Больше 78 или 80, да, выросла уже? А то 78 говорили в И парке. пропала як новые трусы с плоту. Сейчас опять ищу новых проектировщиков этих. Ну, я не знаю. Ужас. Это Что не у нас то творится? слово. Но зато послушайте по телевизору, так у нас как в лучших домах. Ну, проживших. точно. Удивительно, что этот Косовский еще реставрируют. Ага. Тоже ж был в запустении. Думали, куда ехать, в Косово или Про сюда? Косово и говорят, что там уже организовали игральные дома. Да. Игральные дома? Ну, Интересно. мне сегодня говорили, Да, ребята, не, мы которые еще приезжали. там не были, но говорили, что там же чуть-чуть Я там не отреставрировали. была и ни разу, и вряд ли попаду туда. Ну, как мне кажется, это я вам кажу. Да уж. Если не скажу, что себе что-то глядя, то зараз скажу, что наркоманией занимаюсь. Ага. А что веришь придуркам? Пойду мусор не скину. Типа запускаете в замок и там колется, да? Забегали. Вот я же знаю. Вот такие. Да, это про Косово говорили мне сегодня. Там уже этих людей, которые работали над этим. Могу послать. И он же только спортивные дворцы видит. Ну да, Он только ни хрена не видит. Да. Такую вот открыточку подарили Арине за красивые глазки. Она не захотела рисовать там рисуночек тете, но она подарила. Вот. Кстати, о палаце, об этом дворце. Вот по поводу привидений. Ну, они-то спали, да, как нам туристы до этого, которые нам посоветовали, как зайти внутрь, сказали, что они сегодня спят, у них выходной, да. Но такой момент есть. Это вот мы сейчас, едучи в машине, поделились впечатлениями. Мы все втроем там, вот прямо вот около комнаты, которая там... наверх на 3 этаж.
Да, лестничка там маленькая, небольшая. лестничка есть на 3-й этаж. На чердак. И она находится, это вот проход, этот коридорчик, находится прямо за комнатой, где находится такая импровизированная сцена, где в 60-е там, походу, танцевали. И вот... Типа актовый зал какой-то. Да. Выступление. И вот всякое. ровненько перед этой лестничкой, когда мы вот остановились там, думаючи, как идти там наверх и все остальное, мы когда там тормознули, я отчетливо слышала звуки музыки. Вот, Пьяно. вот как будто вот... Рояль играет. Да, как будто кто-то на фортепиано играет, причем не такую мелодию, которая вот ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, а такую вот спокойную мелодию. И она была настолько вот тихо, вот не то, что совсем тихо, но тихо, приглушенно. И потом вот, Сергей говорит, Мне что... казалось, что-то на улице сначала. Да, потом, когда начали подниматься по лестнице, она снова была слышна. И Сергей сказал, что это на улице. Ну, я, конечно, приняла, что это на улице. Ну, так как мы находились в доме, как-то было стрёмно другие принимать варианты. Вот. А так, на самом деле, откуда она была на улице? Это даже не звуки вот такие, которые вот, как сказать, телефон, когда звенит. Он, кстати, лошадок везут, смотрите. Лошадок везут, вон в фургончике. Это были не такие звуки, как будто вот там где-то кто-то. Мы хотя бы после этого, мы через какое-то время, и то после того, как мы уже посетили 2-й этаж, когда возвращались назад, и мы там на 1-м этаже за дверью услышали там свадьба фоткали. Вот. Но это было совершенно не оттуда. Это было за какое-то время до этого. Причем это было... Это за минут 40, наверное, до них. Ну, не за минут 40, но за какое-то время до этого было. До подъема на этот 2-й этаж. И причем, не может быть это звук телефона. Там вообще никого не было. В принципе, кроме нас, а потом кроме этой свадьбы. А до нас туристы, они ушли до этого. Вот. И получается, вот эта музыка, то есть ни у кого не могло ее быть. Ну, непонятно. И рядом никого такого на территории. Там же территория огороженная, вот эта вот сама усадьба. То есть эти все дома, они сбоку. Но вот самое интересное, что эта музыка вот такая приглушенная услышалась вдруг. Ну, я ее еле-еле слышу. Да, я тоже еле-еле, но она такая приглушенная, совсем не слышно. Даже Аришка слышала. Аришка, ты слышала музыку? Да? Да. Все втроем слышали музыку эту вот. А потом, когда спустились, уже не слышали ее. Мистика, короче. Может быть, там есть какие-то привидения все-таки. Они, может, не такие злые, но что-то странное там есть. Когда боишься и идешь с такими вот ассоциациями, то к любому шороху ты будешь прислушиваться. Да, мы даже И будешь разговаривали, тихо. Но на самом деле не только А из-за как этого. ты на улице меня ждали, когда я пошел наверх? Говорила, что слышно меня как ходить. Да, кстати, и если вот, допустим, если кто-то вот будет... Если срочно будет идти, он вас услышит. Да, если вот ночью где-то вы будете стоять около этого домика или еще что, и кто-то там залез на 2-й этаж, где-то бродит, то там же сейчас полы, они уже, ветхие такие. И вот когда вот Сергей пошел на 2-й этаж один, мы потом остались с Аришкой на улице, ждали его, и я отчетливо слышала, как он там ходил, топал по 2-му этажу, скрипела как бы половица. Вот. Так что интересно, короче, получается. Привидения не бывают. Не бывают, а может быть все-таки бывают? Нет. Ну хорошо, будем думать, что не бывают. Хотя Аришка во 2-й раз не захотела идти в дом. Ну, боялась. Наверное, все-таки бывает. Кстати, может, на видео и будет слышно эту музыку, не знаю, посмотрим. Не знаю, но она очень была тихая, поэтому не факт. Может быть, мы сделаем акцент где-нибудь на видео, в каком именно месте она была слышна, чтобы понять. Но вот это было именно около этого актового зала, как подниматься по лесенке вверх. Что-то в этом Кстати, есть. если кто-то будет смотреть это видео, вообще, если кто-то будет смотреть, может, у кого фотки есть со времен войны, там, где немцы когда были в это время.
вообще-то, Мне интересно посмотреть когда мы эти хотели шли куда-то пошли туда, куда-то другое, но место возле двери, которые были открыты, мы услышали, кто-то говорит. Ну да, но это же фотограф, там снимали свадьбу. Вот свои, которые там, наверное, живут, я думаю, даже сейчас все равно, видите, у фотографов пользуется популярностью это место. Не, там классные фотки могут получиться. Они просто снимали на фоне у этого дворцового ансамбля, получается, свадьбу. Снимали, наверное. На видео снимали, да? Да, на видео, на фотоаппарат снимали, да. Зачем? Люди на кладбище приехали. Ну, что? Так Кто-то поздно. умер, наверное. Вот, короче, мистика, полная мистика. Остается А загадкой. прикинь ночью туда залезть. Если бы я... Люди, если бы я ночью услышала эту музыку, Ну нахер, я бы все, мне бы уже не надо было ни второй, ни третий, ни какие-либо еще этажи. Я бы думала, как бы мне выбраться хотя бы с этого помещения вообще и закрыть эту вот на щеколдочку. на болтик. Да, иначе бы я и про это забыла. Ну, видите, мы не знали, что вот сторожу штраф дают за то, что мы Если- проникли. Поэтому, как бы... Да, тетя, если вы будете смотреть это видео, простите нас, пожалуйста. Я надеюсь, вам не дадут штраф. Честно, но это было интересно. Все, всем пока. Пока.